Mm. Заведение называется Twin Peaks. Девочки ходят пол О, из фамилии, Сэмки. Девочки ходят сексуально одетые. Ну как? Сиси вываленные. Шортики коротенькие. Макароны американские. И мой бургер. Какой-то ураган как опять. Заехали в Костка, скупились. Дубль номер два. Заехали в Костка, скупились. И сюда вот этот Twin Peaks проезжаем. Вечно забито машинами, вечно тут занято. Это тоже популярное место. Пошли посмотрим, пошли. Заходим, а тут так, знаете, по-американски. Музыка такая, как антирая там на входе. Столы деревянные, стулья деревянные. Девочки ходят в пицце вываленные. Тут много Я ну, т... даже, даже за слово произносить. Я бы покажу в кадре. Тикток банит. уже это видео забанят, Хочу вот это отдельно. Ну тут такая американская еда. Вот и всякие. Стрелочки у вот, Стивен взял мужики приходят. Карамелизированный бекон. М -м, Только что была хвостка. В том, что и девочка чернокожая продаем кулеры. Вот это что... Да, кулер это называется. Я давно с тебя тебе кулер купить. Вот эту воду постоянно тупаками тягаем мы, ну, ручную. Ну, видно, помогаю. А я говорю, да, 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 да. Ты что заинтересовался? И он заказал этот кулер. Нам привезут на следующей неделе. А почему я это делаю, если чернокожая? мне кажется, я говорю, I'm sorry. говорю, I need slowly. Мне нужно медленно говорить. Я люблю это. Она говорит, что о, я в Киеве была. Ты показывай мне фотки. <связываю> своим другом, тоже чернокожий, это мальчик. Они в 2014 году были в Киеве. А я спрашиваю, не Сирен спросил, а что вы туда поехали? Она говорит, ну просто отпуск был, и мы решили вот именно туда поехать. как я сказала, у нас было свободное время, был отпуск, и мы решили поехать в Киев. Она нам не куча фоток показывала. Это. Пиво по Чешскому Лавру, ларьки какие-то снимала. А, я говорю, а, зачем ты эти ларки? Она говорит, тут еда была вкусная. Ну, эти шаурмышная, то Так, девочка, просто захотіла і поїхала в Киев. Прикольно, так? Да? Ну, нам все оформила і на следующей неделе нам привезуть этот кулер. Буду їсти. М -м -м -м. Молотили за 2 минути. Ми готовились к этому ресторану. Ми утром нічого не їли. Днем щось там перекусили такі снеки. Що Стивен щось схватив, я схватила. Бо знали, що тут будемо обжирати. Я боюсь на камеру п... Стівен только что говорить. Извини, что я тебе в этот ресторан не приводил. У меня, говорит, что-то такое в голове заложено. Как бы кажется, я ну, и не додумал сейчас, бы, Как бы это объяснить. Короче, его бывшая жена. Ведь она бы сюда никогда бы не пришла бы. Я говорю, а что? Потому что девочки вот полуголые ходят. И что говорю? понял но в него заложилось что типа я туда ну, ну меня туда везти не надо потому что ну не потому что ну как бы я ну и поняла да в него заложилось уже здравствуйте а то что так ходят не я люблю так красивых женщин смотреть ну когда я приехал в доминикану я там так девками вел... Восхищалася, ну оглядувалася, як мужчину на них засматривалася, тому що вони красиві, вони болізадниця красивая. Говорю, я, ну, я їм завидую, як одні жопа красива. А він сміявся. І тут теж дівчатки красиві ходять, но ще дівчатки красиві ходять, і що поганого. Ну, ходи собі, любуйся. Дівчатки хто любить диви, хто любить дивитися на. красивое женское тело без сексуального ну подтекста просто смотреть на красивое женское тело я люблю время заканчивается я люблю смотреть э, ну, стриптизы всякие не, не то что я их смотрю но если мне попадется на глаза э, то я буду засматриваться мне нравится когда красивые женщины я смотрю любуюсь. без всякого больного ну воображения ну, то есть моя нормальная сексуальная ориентация. Ну, просто красиво. А что нет? А чё... Ну, не знаю, мне нравится. Это эстетично красиво, когда у женщины красивое тело, красивая фигура. Молодая кожа, ну, упругая. Ну, а что бы ты полюбоваться, не знаю. Вот таки секрет вам открыла. Прости, вы на жену. Все. Okay. I guess we'll be with it. Oh. Ah. Well. Today is the first day of spring. Oh yes, точно.